Смотрите в будильнике. Денис Фурсов встретился с юными экспертами и выяснил, каких поэтов и писателей они знают. Смотрите в рубрике «Детский лепет». Стас Михайлов. Стас Михайлов? Ну, конечно. Трижды мама Елена Михайлова подскажет, как лечить простуду и грипп. Накладываю влажные тряпочки вот сюда, на запястье и на ножки, так называемые напульсники. Они позволяют сбить температуру. Неизвестные факты про известных писателей расскажем я, Любовь Кобзева, и Галина Кузнецова в рубрике «Неизвестное об известном». Друзья, надеемся, что мы вас удивили и еще раз доказали, что все талантливые люди немного сумасшедшие. Все это и не только сегодня в будильнике.